Виталик, ну как тебе мой завтрак? А мой завтрак тебе понравился? Ну мой ведь понравился больше всех, правда? Если честно, то мне понравился Наташин. А коли и Тамара и Настина. Да сутка, сутка, носить добавки ну что ты начинаешь? Ну что то я попробую? Если хочешь, я сейчас я за... возьму и пойду в завесусь. Пожалуйста, прям сейчас. Так. Сколько? Сто килограммов? Ну, это просто станы тяжелые. Извиняйся, а чем я раньше занимался? В парк ходил. И что я там делал? Бегал за каждой юбкой. О, значит, я бегал, чтобы держать себя в форме. Сестерский поправился. В общем, я сейчас быстро в парк, пару кружочков наверну. Может, похудею, заодно вдруг что-то вспомню. Виталик, привет! Синочка, я принесла твоїй любімій голубці. Бери, кушай. Спасибо, конішно, ви оцінь добрая женшіна, но мені щас не до голубців. Я оп'ять начинаю бігать в парке. Віталік, називай мене мамою. Женщина, щас не врємє розбираться. Це <звук> одного з нічого не буде, де? Да? Ну, без змоги. <звук> Да ну в такую погоду бегать. Не. Скажи, слушай, Виталик, ты свитерок пиндив. О, привет. Пара... Мужчина с большим сердцем, ну, плохой памятью не интересует. Я тебе завтра не вспомню, но ты меня не забудешь. О, Виталик, это что-то новенькое. Подожди. Откуда ты знаешь, как меня звать? Да я помню тебя. А, ты часто сидел на лавочке и смотрел, как я бегаю. Продолжаешь в том же духе? Знакомишься с девушками? Ты да ни с кем я не знакомлюсь. У меня, между прочим, три жены. Ну, люди так кажутся. Я просто память потерял. Я помню, что я любил бегать. Ну, так что, Пробежимся вместе на твой спальник. Так ты бегу на большие дистанции, да? А я как раз разминаюсь перед марафоном. Хочешь поучаствовать? Или тебе слабо? Кому не легко? Сколько там марафон? 42 километра. Получается 84, да? Не, ну просто обратно надо будет бежать, да? Короче, не. Спасибо, пока. У меня обед. Здрасьте, а дайте мне какую-то параболу пожевать. Только за диетическую, для спортсменов. Ау. Ну понял, что никого нема. Ты пока я память потерял, в стране бесплатно питание вывел. Нормально. Так, ну и вот тут. Ну, такой О! Ой, все тепленько. Я не понял, а ты что тут делаешь? Я извиняюсь. Стой, ты куда? Я тебе сейчас... Стой! Ну, нельзя тебе, Евгения, ну, нельзя, ну, ты же на диете, ну. Ну ч ты, ну че ты, Ой. ну терпеть надо, ну терпеть, малыш. Спасибо! Извините. А ну стой! А ну стой! Отдай курицу! Да ты? Отдай курицу! Стой! Я извиняюсь. Стоять! Отдай курицу! А ну, стой! Моя машина! Стой! А ну стой! Сейчас я тебя! Стой! извиняюсь. Ну и куда он делся? Стойте! Вы здесь заплатили? Так это он! Стой! <реклама> Дед, шашлык надо куриный. <реклама> Виталий, ты когда меня же вспомнишь, я Петрович. Дитя, не время вспоминать. <реклама> не спрятаться надо.

Здрасте. рассаде паразит. <решит> <решит> Евгеньевна, на. Будет тебе, на яблочная диета. Ой, Боже, какая прелесть. Ай, да, это да. все мне. Тебе, тебе, моя бабочка. И сколько, наверное, таких яблок есть? Ой, да одного хватит. Тут главное, чтобы они дымитые. Гусина, Мусина, подождите курицу. решил поучаствовать в марафоне? Понятное дело. Чтобы ты не думала, что я тюфёк. А почему ты в платье? А, это новая форма для мастеров спорта. Без народного класса. А почему ты с курицей? Нет, если вдруг проголодался, яйцо выдав, взив и нормально. Я такой здесь два раза делал. Будешь? А ну-ка, стой! А, мне пора, пока! <звук> <звук>

Виталик, садись! Вот это музыка, ты вовремя. Опять что-то натворил. Все началось в первобытном обществе. С куска мяса. Давай, зми до дому. Кстати, тебе платье не надо. Давай, зми! Я вчера видела, как на переезде панду поездом сбила. Слушай, ты заканчивай худеть, а скоро голодный обморок падать будешь. Оuh, замерился, тросик. Привет, Коля. Если зина у меня будет в Зитомире, то сбегать до нее вообще не проблема. Виталик, ну как ты побегал? Нормально. На 10 лет вперед. Похудел, наверное. Кстати, Надо взвеситься, посмотреть, сколько я скинул. А ну. Не понял. 120 килограммов. Вот это так попил. Это может курица на 40 килограммов тены В этих весах села батарейка. Они неверно показывают. Так а вы сразу не сказали. Все, больше их диет. С яблоками. будешь? О, ну да. Вы своих не есть. Коля, все, теперь ты на диете. <laughs> так, начинаем утреннее построение зон. На Тамара, Настя, Наташа, рассчитайся. Тамара, Настя, Не понял, а где Наташа? В СУ избавились от конкурентки? Наташа поехала к своим родителям. К родителям? Интересно, а где мои родители? Виталичек, мы уже тут. Я тебе приготовила твои любимые голубцы. Так, г не а на тебе Моя мама давала мені всегда 100 гривень. Віталік, я сейчас, як візьму раменюку, ти в мене бістренько все вспомниш. Ну е, сутка, сутка. Це Дюмер. Понимать надо. Я в своей жизни многое повидала. Но чтоб три жены, так еще и память потерял. Ну ничего, Наташенька. Любое чувство глубокое. Просто так не заводит. Знаешь, а надо заставить Виталика тебя ревновать. Тут-то он тебя и вспомнит, и выберет. Ну и как мне заставить его ревновать? Так пусть Стас тебе поможет. Помнишь, Виталик даже с ним дрался. Так что его он вспомнит быстро и выберет тебя. Виталик, узнаешь? Музик, ну я тебе уже сказал, я тебя не помню. Виталик, называй меня папой. Я тебе аквариум принес. Это ж твоя рибка. получается, ми з тобою ходили на рибалку і поймали золоту рибку. Прикольно. Значить, я свои три желания вже загадав. Здрасте. Спасибо, конечно, но у нас ничего не будет. Я хоть память потерял, но я помню, что мне нравились девушки. Так, что... так это не вам. Наташа. Наташа? Благодарю. Я не понял. Это закидало. Вот это Наташа. Вот это Тамаре. Вот это Настя. Вот это тебе. Пока. Пока. Представляєш, Євгенівна, я у свого мачу в кармані лівчик знайшла. Бач, непростий, брендовий фірма. Ну і що, ти хоч скандал му устроїла? Рано ще, Євгенівна, пускай принесет нижню частину для комплекту. От тоді по скандалі. А ну-ка дай. Я не понял, кто это тебе строит смс в такое время. Три часа дня. Все нормальные люди на работе. А, где это Стас? Хм. Сейчас я вам устрою. Ага. Значит так, да? ты, ты у меня. а? Да, да. Виталик, а что ты, ты смс от читаешь? Ревнуешь? <ск behaving> Такие смс -ки. Я в шарики играю. не выпадают вообще. Капец. О -о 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 Привет. Здрасте, пришли. Вы сначала дайте горячую воду, а потом узнавайте, когда заплатим. Ты меня не узнаешь? Я Стас. Встречался с Наташей до тебя. Да? Угу. Ну, Так, э, ты его знаешь? Нет. А ты? Нет. Я его знаю. О, ну, вот мы и выяснили, кто из вас Наташа. <реклама> Спасибо, молодой человек, больше не будем вас задерживать. Я проведу. Угу. Мне кажется, ничего не получится. Он меня не помнит и совершенно не ревнует. Ну, давай еще попробуем. Но нам нужно, чтобы он вспомнил и приревновал. Иди, иди, вот, вот. Хорош, хорош. Смотри, игрушка, смотри. Виталик, меня Стас пригласил в ресторан на ужин я вернусь поздно. Я не понял. Это ты до него липнешь. А ты что, ревнуешь Ты при чем тут ты? Коля, а ну иди сюда. Евгений, у меня такое чувство, что мой мне блондинку изменяет. Вот смотри, нашла у него белый волос. Ой, а мой мне, наверное, с Что, что, не нашла ни одного волоса? Не, просто уже насобирала на целый парик. О. Стас, ты подстригся? Угу. Тебе идет. Спасибо. Знаешь, шо? Может быть, Виталик меня вовсе не любит? Разнеревнует. Не знаю. Официант, а можно что-то попить? Так, чтобы недорогие. Вода там, лед. Виталик? Ого, и ты тут. Вот <coughs> <Оце> это так совпадение. <coughs> Скажи мне что-нибудь. Помідори маленькі, какие Стас, ти такой остроумний. Бачила, це ж моя сина сидить з Си своїм би всім. Радіє мене, його бросила. все, хватит, она ну, убери от него свои руки. Слышишь, танцуй со своим, что ты ко мне лезешь? Это мой муж. А танцуешь с другим? Да не твое дело. <гас> <гас> ну все, будем разнимать, все полюбуемся. <гас> так они а <не> стоят, <гас> <дащом! гас> Кто это такая? Откуда я знаю? Я с ней в парке познакомился. Но я сразу предупреждал, что я женат. <гас> Так это твоя жена? я, конечно, ни на что не претендую, просто мне было весело с вашим мужем. Виталик, если вдруг разведешься, я свободна. Что? Зато я занят. Я не для того, зарывся, чтобы разводиться. я-то думала, що ти тільки до мене ходиш. Не поняла, у тебе з нею щось було? Так, бабушки, я вам піцу доставив, я вже пайду. Іди, іди. Я, звісно, не рівніла я. <піль shoots> Але хату спалю! Спалю. <піль> спалю. <exercise> Хотел поговорить с тобой по поводу... Хотел поговорить с тобой, Виталик, насчет... По поводу Наташи хотел поговорить. Насчет... Классно. <реклама> да, очень классно. Ну ладно, ты меня не помнишь, но ты же Наташу ревнуешь? Да не конечно. Ревность – это как перец. Если трусики добавить в отношения, то появляется пикантность. А если переборщить, то внутри все горит. <ролев> ну, а если я у тебя ее уведу? Ну, вопрос. У меня две запасные жены. <ролев> Да. Ты его точно любишь? Ну, не знаю. Я готов все вернуть в любой момент. Делите не тесто, невеста. Ну, может, как-нибудь встретимся. Делите не тесто, ой. Так, ну-ка, быстро отдайте велосипед. Ну, что такое? Я только два кружочка проехал. <свист> Капец, уже у велосипедов, собственные охранники. На переезде панду поездом сбил. Андрей. Это что еще такое? Что еще за панда? Кто такой Андрей? Тебя не интересует? Да. <music> Виталик, если честно, я это все устроила ради тебя. Ну что, вот ти приревнувала, всё вспомнила? Mm -hmm. Ничего не пробивается. Зариса. Я Наташа. Отдам Наташу. Где здесь, я чесно, не помню. Ти вдімо цінровіться, ну ведь як їх Тамара і Настя тоже роблять. Не, ну ти така своя, я тобой замотив бы. Я твоя жена. Ну бачись, який хороший в мене в курсі. Но у нас до сих пор не было первой брачной ночи. Так, для меня эти в отношениях не главное. <сум> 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 ну а теперь ты вспомнил меня? Да, Я вспомнил. Я когда в детстве в водной плавал, идти все целоваться на резиновой уточке. Так от часы сісень, один води, если ваша жена вас ревнує, то значить любить, да. а если не рівнує, то значить це не ваша жена.